Так как там у нас наши помидорчики поживают? А поживают они очень даже хорошо. Просто замечательно. Ты посмотри, какая красота. Они должны быть такие черные. Да, чем чернее, тем лучше. Кругляшками накрошила, водой залила, приправы добавила. Ну чё вот там, сало и луку обжарила. Ну есть там колбаса там или мясо. Что-нибудь такое, обжарила, чих-чих-чих, и все. Торт, молочные сосиски, шоколадки и ириски, чипсов, сыру и лапши для спокойствия души.